Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. И под утро снегом поле побелело, точно пеленою все его одело. Темный лес, что шапкой принакрылся чудный, и заснул под нею крепко, непробудно. Божьи дни коротки, солнца светит мало. Вот пришли морозцы, и зима настала. Труженик-крестьянин вытащил санишки, снеговые горы строят ребятишки. Уж давно крестьянин ждал зимы и стужи, и избу соломой он укрыл снаружи, чтобы в избу ветер не проник сквозь щели, не надули б снега в юге и метели. Он теперь покоен, все кругом укрыто, и ему не страшен злой мороз сердитый.